Да, смотрите внимательно. Смотрите внимательно в салон. Видите, сидят? Это два зомби сидят. Видите, они не шевелятся. А знаете, почему они не шевелятся? Потому что они рядом не чувствуют мяса. Вот если сейчас зайдет нормальный пассажир, он такой... Видите, он... Вы думаете, спит? Нет, он даже не шевелится. Он не шевелится. А давайте посмотрим, может водитель тоже зомби? Водитель тоже зомби! Водитель зомби! Блядь! Убегаем, уезжаем отсюда! Водитель зомби, а водитель автобуса зомби гонится за... Короче, так, стоп! Ребят, мне не 5 лет. Мне не 5 лет.